Как вот познакомиться со стримером? Все люди продажные. Ко мне подошел Ранзес, я совсем не командный игрок. Я загорел, упал, просто уссался с себя. У меня раньше тряслись руки, вот так вот прям. Все любят видосики. Всем привет, друзья! Я сижу за компом профессионального игрока, признанного чемпиона и очень популярного стримера из Твери. Его зовут Влад Синотов, его игровой ник Silvername, но сабы зовут его просто Пукич. Сюда! Сюда! Ты один из самых трудолюбивых стримеров Твича. Я насчитала где-то около 200 с лишним часов в месяц. Это прям супер фулл-тайм. Ты сам себя в такой режим загнал? Или это условия спонсоров, может быть, требования чьи-то? Думаю, что сам. У меня как происходит? Я просыпаюсь, включаю стрим и играю, пока мне не станет там плохо или я не буду себя некомфортно чувствовать. Если я раньше так играл и сейчас играю. Просто это теперь на стриме. Теперь люди думают, вау, как он там 200 часов сидит, 300. Хотя Лоха тоже он 300 играет. Как только я установила доту, вот до этого такого не было, у меня впервые в жизни капилляр лопнул на глазу. Вот у тебя как проявляется вот этот перегруз? Ну, наверное, боль в пояснице, там красные глаза. Ну, просто усталость, не знаю, напряжение. Постоянно же в напряжении сидишь на стриме особенно, то есть там камера, вот, сейчас тоже камера. То есть тоже такое ощущение есть напряженности. А у тебя не бывает такого, что ты уже путаешь, знаешь, реальность со стримом, тебе кажется, что ты все время онлайн? Бывает. Да? Ну, на самом деле у меня было даже желание стримить вообще 24/7. То есть если у меня была возможность сидеть и 24 часа играть, я бы играл бы, но я, ну, как бы не робот. Типа стримхата Silvername. Да-да-да, прям вообще 24/7, там спишь, ешь, там моешься, не знаю. Ну, все в рамках разумного, конечно, но... Почему людям нравится вообще быть онлайн под прицелом камеры и зрителей? Как ты думаешь, вот что ты получаешь от этого? Какое удовольствие? Объясни человеку, который никогда не пробовал быть... Конкретно от стрима? Да. Ну, я думаю, что эмоции, то есть самое главное — это эмоции общения, то есть когда, не знаю, очень много людей, там, условно, там 1000, 10 тысяч, там, не знаю, какой-нибудь рофл проскакивает, там, не знаю, донат, там, музыка, что-то такое, и там начинает чат спамить, это как бы эмоции уже, то есть у тебя улыбка непроизвольная. А потом ты на YouTube заходишь, вот я свои ролики пересматривал с Рейджем, я не знаю, я просто уссался с себя, то есть я сам с себя смеялся, не смешно было. Хотя когда горишь, тебе не смешно совсем, очень не смешно. Ну, то есть тебе нравится, что ты как будто бы в таком шоу Трумана, в котором на твоей жизни наблюдает куча людей, и ты как бы чувствуешь, что ты не один, их много, ну, и да, это большая тусовка, типа, да. всегда с тобой. Да, можно сказать так. У твоих спонсоров нету никаких ограничений или требований, сколько часов ты стримишь именно с баннерами? Ну, какие, честно, там условия, честно, не знаю, потому что этим занимаются другие люди. А кто Без занимается? команды. Ну, менеджер у меня в команде. Глайдер, я думаю, кто будет смотреть, Ну знает. да, ну то есть Team Spirit занимаются Да, все этим. да. То есть они занимаются, то есть, словно там, то есть я единственное, что делаю, это я разрешаю или не разрешаю там повесить той или иной баннер. И то я как бы стараюсь вешать, как говорю, всегда тем, чем пользуюсь. Вот. Там шампунь, там вот эти вот бритвы и так далее. Вот к вопросу об этом. Я ни разу не замечала у тебя беттеров, никаких ставочных спонсоров. Это твоя принципиальная позиция? Ну, не только моя, если честно, как бы, зачем? Ну, знаешь, у них много бабок. Ну, и это понятно, но у каждого есть типа цель, точнее не цель, а как сказать, Ценности? порог продажности. То есть нельзя скрывать того, что все люди продажные. Это глупо это отрицать. Но они, допустим, мой порог еще не перебили. Если перебьют когда-нибудь. Как ты относишься к ставочникам, вообще к ставкам, ко всей этой движухе? Ну, ставки, как и, наверное, любые там азартные игры по типу там казино, рулеток и так далее, это все азарт. Азарт, он часто до добра не доводит. У меня даже в киберспорте, там, в том же Хейсе, Хейс по факту это карта, а карта это тоже покер, а покер это азарт. Вот, у меня не часто бывало такое, что я там, как в простонародье говорят, замазывался в Харстоне, то есть у меня там был момент, вот, условно, там, год назад, когда у меня там тильт был и так далее летом. Ситуация была, когда я был на 2 серверах там топ-1, на одном меня скинули, я пошел возвращать.
Первую игру регнул, проиграл, то есть, ну, с лютое стечение обстоятельств. Вторую игру попался против этого же чувака, он мне то же самое показал. Я загорел, упал, пошел на второй отмазываться и там все проиграл. Молодец. То есть я очень азартный человек, и мне нельзя там в казино куда-то идти вообще. То есть могу все проиграть, поэтому сдерживаю себя как-то Ну, это максимально. мудрая позиция. Смотри, я в принципе люблю считать, и по моим примерным подсчетам в месяц твой доход варьируется где-то от 7 до 10 тысяч долларов. Настоящая цифра больше или меньше? Ну, не хотелось бы об этом вообще говорить. Ну, как бы предположения предположениями, но Ну, я близка. возможно. Хорошо. При этом ты один из немногих стримеров, которому вообще, в принципе, не жалко делиться деньгами с сабами. Ты устраиваешь турниры, на которых призовой бывает даже там 100К и больше. Что тебе это дает? Зачем ты это делаешь? Ну, это отчасти моя инициатива была самое главное, то есть как бы благодарность людям, потому что по факту люди, которые меня смотрят, благодаря ним появляется реклама, там, сабы, то есть какие-то средства для того, чтобы существовать и играть. Вот это какая-то благодарность была. Сейчас я этого не делаю, потому что как бы, турниры это, во-первых, допустим, если там 1000 сабов, из 1000 сабов на турнир там приходило 50 человек, потому что очень много людей, конкретно ХС, они смотрят, не играют. Вот, и турнир, как бы у них нету ни колод, ни времени, ну и, скорее всего, Ну да. желания. То есть там по 50-100 человек приходило, а по факту их там в 10 раз больше. Вот, поэтому пока отложил. Может, что-то... Я думал, что можно новое сделать, но пока что-то в голову ничего не пришло. Ну вот смотри, как ты думаешь, сколько действительно процентов твоих зрителей именно играют в Hearthstone, а сколько из них ходят просто посмотреть на тебя именно как на человека? Я думаю, что играли и играют многие. Тут вопрос, что подразумевать под именно играют. То есть там именно задроты или просто там по фанчику на туалете сидят 30 минут. Ну, типа, смотри, я почти ничего не понимаю в Hearthstone, но при этом ты мне приятен как человек, и я сижу и смотрю на тебя, или там слушаю тебя фончиком, не смотрю за твоим игровым процессом. Вот сколько таких людей, как думаешь? Я думаю, что именно которые фоновые зрители, ну, процентов 20-30 есть. Ну, то есть существенная часть, очень большая. То есть обычно активно, те, кто смотрят активно, они обычно активно там в чате там спамят, там рофлят, развлекаются. Это, я думаю, там процентов 20. Которые просто пришли там, не знаю, мимолетно, я думаю, что близко там к 40%. Тоже фоновый зритель тоже 20-30%. Ну, это так, навскидку. Твои сабы и зрители — это вообще отдельная такая тема. То есть Hearthstone вроде бы уже не так сильно популярен, как раньше, тем не менее ты на своих стримах собираешь, ну, не меньше 10 тысяч, а то и в пике там больше 35К у тебя, по-моему, было. Ну, рекорд, да, 37, по-моему, был. Да, как думаешь, почему они с тобой? Откуда такая у них преданность вот именно у твоих зрителей? Что их оставляет у тебя на канале? Я задумывался об этом, конечно, ну, не знаю, может, простота какая-то. Ну, то есть, типа, свой человек, там, друг. Ну, я как бы общаюсь со всеми на равных. То есть, кто бы там ни был, донатер, обычный зритель, подписчик, то есть, привет, здорово и так далее. То есть, нет такого, что там зазнался и так далее. Может быть, это? Не знаю. Надо у них спросить. Обязательно напишите в комментариях, ребят, почему вы смотрите Silvername. И, кстати, это совершенно точно про то, что ты добрый, простой. Вот мы впервые сегодня увиделись вживую, и так гостеприимно нас еще никто и нигде не встречал, как в этом доме прекрасном, это правда. Ты, кстати, обещал, что если вот эта вот фотография, которая сейчас здесь появится, соберет 12К лайков, будет подрубка от Папаза. Да, такое было. Это было, по-моему, даже 1,5 года назад, когда мы снова на отдых ездили в Италию, там, где зародилось, так скажем, мое начинание стримера, потому что туда мы съездили. Я учился у итальянского этого, гитарного, ну, игрока, короче, на гитаре, Кристиано Паркуэдо. Вот, он мне, можно сказать, раскрыл глаза на музыку и вообще на то, что происходило там в моей жизни. Поподробнее, пожалуйста. Ну, в общем, как было. Я занимался музыкой, все знают, что занимался музыкой 5 лет, или там 6 лет, не помню уже. В общем, мы к нему поехали, он меня пригласил, мы с ним позанимались там 1,5 недели, по-моему, первый раз. Вот, мы на английском общались, у меня как бы английский на тот момент еще не очень был, и сейчас не очень. То есть, но я понимал, что он говорит. Сам, то есть, общался там. Play better, play Да-да-да. better. Но он как бы мне говорил, я как собака понимал. Вот, и он мне просто там пару вещей сказал очень хороших. После этого я свое мировоззрение поменял, приехал, начал ко всему по-другому относиться. С учителем по-другому начал, так скажем, ну, работать, что ли. То, что он меня там всегда заставлял делать то, что он хотел, но я ему говорил то, что вот надо так-то, так-то. Он с ним ссорились из-за этого. Ну, это такое. Вот, потом поехали второй раз, сняли эту фотку. И я обещал, что он будет стримить. Возможно, он все-таки когда-то будет стримить, но из-за здоровья не очень хочется его напрягать, потому что есть определенные трудности, вот, и если они уйдут, то, надеюсь,
подрубит. Но я видела отрезок твоего стрима, где ты как раз переживал очень из-за папиного здоровья. У отца суперсерьезная болезнь. Если ты мне не обидишься, я все-таки задам тебе этот вопрос. Хотя бы в общих чертах, что со здоровьем сейчас, и что было тогда, и насколько это все опасно, и как вообще у папы это дела? Сейчас уже лучше, но там не опухоль, а как это называется, не помню. В общем, там что-то внутри организма какая-то штука росла. Вот, сейчас уже лучше, но, говорю, как только если пройдет, то обязательно врубит. Возможно, ему там комнату сделаю прям под стрим, возможно. Возможно, он за свой, хотя, скорее всего, за свой компьютер. Вот. Ну, он, я говорю, он там играет на ноутбуке. Я ему там друида создал, уже полгода играет на друиде. Уже сколько, там этот друид, раз его нерфили, он, короче, не играл, стал слабый, сильный, он все равно на нем играет, он ему нравится. Вот. Хотя я сам по себе друидов не люблю, потому что это нечестная колода. Исторический момент сейчас случится. Легендарный папа Игорь. Да, Папас. Папас будет мне рассказывать, как воспитываются гении Хардстоуна, как играть в Хардстоун, что это за игра вообще. Потому что было бы слишком просто спрашивать об этом у Влада, надо идти от первоисточника. Смысл игры заключается в том, чтобы убить героя противника там, за 30, можно сказать, ходов, уничтожить его ХП. Тебе дается 28 карт, и вот этими картами, колодой карт, ты пытаешься победить противника. У нас старший, первый, как говорится, начал в нее играть Олег, в игру Hearthstone, и посоветовал Владу через несколько месяцев, говорит, ну а что ты, говорит, вот сидишь, тоже играй в игру Hearthstone. И тот начал играть, и вот достиг очень высоких результатов в игре. Но поначалу даже никто даже и не думал, что что-то от этой игрушки будет какая-то там, может сказать, польза или что. Картишки да картишки. Да, картишки. Но картишки, они как шахматишки, можно сказать. Вот я играю друидом. Друидом, да, Влад говорил. Так вот вы мне рассказываете, значит, вы играете друидом, что? Да. Ну, чем мне вот лично нравится это, как говорится, Hearthstone. Играешь, я не стараюсь достичь здесь, вот жрец. Так, что мы делаем? Вы рассказываете. Вот что делаем. Вот сейчас у меня там одна мана. С одной маной у меня и у соперника, он пока еще никогда ни одну карту не поставил. Ходим, да, делаем ход. Апка, как говорится. Апнулись и ударили соперника в лицо. Вот и все. Следующий ход. За 3 маны у меня практически ничего тоже нет. Опять табусь и бью опять ему пока в лицо. То есть, если противник выставит какую-то из карт, то я могу вот размахом, стоимостью 4 маны, которые там это, я могу уже его убить. И плюс размах, что он делает? Убивает карту противника, еще наносит 1 урон герою. В лицо. Да, в лицо. Выходит карта 3-6, дальше хилишься на 6, и можно еще бафнуть. Ждем ходов противника. Вас Влад научил? Или вы сами научились? Ну, как, потихонечку, да, где-то и сам я учился. Ну, вообще как, колоды собирал мне Влад. А дальше уже я сам потихонечку играл. Маги, они более сильные в конце, когда у него уже маны много, и он начинает, ну, может выставить много карт, и не только много, и подхилить, и то есть у него много возможностей появляется в конце. Но мы опять сейчас попробуем. У него 2 ментальных крика, поэтому от него можно ожидать, чего хочешь. Все, меня убил, я проиграл. Оказалось, могу выиграть. Это был достойный бой. Да. Зато как хорошо мы с вами посидели. Да. Друзья, покажите, пожалуйста, этот выпуск своим родителям, и пусть они берут пример. Пусть все родители будут вот такими, пожалуйста. Папа Игорь, папас, просто лучшич. Спасибо, пятюнечку мне. Соберусь со всеми мыслями, соберусь с настроением и постримлю. В принципе, твои родители очень активно за тобой следят, тебя поддерживают, они полностью вот прям вникли в то, чем ты занимаешься. И я уверена, они смотрят твои стримы, как они относятся там, к нецензурной лексике, к бухлишку, к каким-то рейджам, вот к этому всему. Ну, начнем с алкоголя. Алкоголь не так часто бывает, в плане, я вообще почти не пью. То есть там я пью условно на день рождения, там могу рюмку выпить условно. Ни хрена себе!
Мама предлагала нам уже шампанского бахнуть. В общем, на день рождения, там, на Новый год, там, не знаю, ну, на такие праздники семейные. Вот, насчет нецензурной лексики, ну, слушайте, все матерятся. Нельзя говорить о том, что там вот, допустим, та-то семья такая суперинтеллигентная, она не матерится. Все матерятся. А мат — это такое особое проявление эмоций. Иди нахуй просто, иди нахуй. Долбоёб, блядь. Я сам каюсь за то, что я матерюсь, мне это неприятно. Допустим, вот год назад, когда я трехардил, рассказывал, у меня был тильт, я не то что рейджил, у меня токсик был, прям токсик, я вот прям такие негативные мысли у меня были, там слова и так далее. Мне самому противно было от себя, когда я это пересматривал. Вот. Сейчас стараюсь меньше, но все равно иногда проскакивает очень даже много. То есть это эмоции. Если бы я держал это в себе, там через месяц, я не знаю, я бы взорвался условно. А так ты типа выговариваешься, это как на дороге. Там едет, кто-нибудь подрезал, какой-нибудь дурачок, и типа ты выговорился, это хорошо. Зато и себе будет спокойнее, там, не навредишь никому. Ну, то есть они понимающие Да, относятся да. ко всем твоим эмоциям. Понятно. Они, в принципе, у тебя очень любящие, такие очень заботливые люди, и они много тебе сил посвятили, отдали, но у тебя никогда не возникает мысли или ощущений, что ты находишься в такой прям эмоциональной зависимости от своих родителей? Сложный вопрос. Не думал ты об этом никогда, что вот прямо, ну они же львиную долю твоей жизни полностью занимают, и, возможно, у тебя есть эмоциональная вот зависимость? Возможно, есть, но я, честно, даже не задумывался никогда об этом. Даже хороший вопрос. Ну, то есть ни плохо, ни хорошо, ты не можешь это оценить? Да, скорее всего, не могу, потому что я банально даже не думал об этом никогда. Надо теперь задуматься будет. Think about it. А кем они работают, кто-нибудь по профессии? Папу закончил с мамой с красными дипломами. Мама у меня бухгалтер, главный бухгалтер. Отец работает в магазине там, с компьютерами сейчас. Вот. Ну, тоже математик. Я видела такой отрывок в одном из твоих спичей, что родители очень многим пожертвовали ради того, чтобы у тебя все получилось, то есть они какие-то кредиты брали, какие-то займы. Ну вот можешь сейчас оценить, чем им пришлось пожертвовать, что они вложили в твой успех, в твое будущее? Музыка сама по себе дело, это не дешевое. Не дешевое дело, как бы, если в историю посмотреть, хоть я не люблю историю, то это было для высшего сорта людей. Как слово, может, напомнишь? Для элиты, Ну для да, элитных для элиты, классов, можно сказать. да. То есть музыка была для элиты, было дорогое такое удовольствие, там всякие фортепиано, пианино, дорогие вещи были. И сейчас это остается так же, то есть если ты хочешь выбиться на какой-то хороший уровень, нужно очень много денег, очень Да, много. То есть инструмент, талант репетиции. и там трудолюбие это не взять. Даже если ты очень хорошо играешь, тебя просто не возьмут без денег. Там нужно, условно, тому заплатить учителю, тому заплатить учителю, там то-то купить, инструмент дорогой. Это еще гитара, мне повезло, что гитара. А если какой-то фортепиано, там несколько миллионов стоит хорошая, рояль. Ну Там, да. не знаю, скрипка тоже там миллион стоит хорошая. Гитара, вот у меня эта гитара, сколько она? В 2014 году мы покупали за 120 тысяч. А 120 тысяч, это при том курсе, это Обалдеть. неплохо было. С самого рождения Влада у нас были трудности. У него в раннем детстве начались тики. И эта болезнь, как нам сказали потом врачи, она прогрессировала. Чем больше он рос, тем больше она прогрессировала. Проявлялось это, дергание головой, руками, он так все время там какие-то движения делал. То есть он не ходил в садик. Мы с ним сидели дома, и когда он пошел в 1 класс, 1 сентября, такой красивый, в костюмчике с цветами, то есть у него вот эти тики были жуткие. Он встал в 6 утра, и ему надо было первому прийти в класс. То есть он всегда хотел быть первым. И вот это началось с того, что он в школу хотел ходить и приходить первым. Потом эта болезнь прогрессировала, и мы, обращались к врачам. Прописывали таблетки, какие-то лекарства, от некоторых лекарств ему становилось плохо, он падал в обморок. То есть, в общем, какие-то нехорошие были времена. И потом как-то у него такое движение руками началось, как-то так, как будто он играл на гитаре. Понимаете, я представила, что он играет как будто на гитаре. Я ему говорю: Владик, а ты что? Что это за движение? А я не знаю, мама. Я говорю: а давай попробуем, ты будешь петь и, может быть, играть на гитаре? И мы с ним ходили как-то гулять и увидели, что набирают, как в кружок вроде как бы, гитарный класс, да. И мы пошли быстро, сходили, гитару купили маленькую такую, совсем малюську. Он когда играл, у него вообще тиков не было.
То есть вот это вот, ну, естественно, мы за это как бы схватились. Мы объездили, я не знаю, все самые лучшие конкурсы в стране, которые были. Вот. И на виртуозы гитары, и на музы мира. Пять лет мы с ним вот по конкурсам ездили. Естественно, каждая поездка стоила определенной суммы. Но, понимаете, работая в бюджете и получая небольшие деньги, естественно, приходилось брать кредиты. Мы не считали, мы не думали ни о каких деньгах, когда вот брали кредиты и когда мы ездили на курс. Нам самое главное, чтобы у него не было болезни, чтобы он продвигался. То есть, да, мы набрали кредитов, но потом посмотрели, правда, очень много. Ну а что делать, если ребенку это помогает? Если никто больше не участвует, если никому это не нужно, наверное, нужно это только нам. Первой большой страстью Сильвернейма была музыка. Его родителям пришлось многим пожертвовать, чтобы их сын смог заниматься любимым делом. Второй страстью для него стал киберспорт. И тут он не просто добился успеха, но и стал прилично зарабатывать. Сейчас получать прибыль, будучи геймером, можете и вы, даже если вам всего 14 карт Тинькофф All Games к вашим услугам. Эта карта была создана специально для тех, кто неравнодушен к играм. С ее помощью вы можете совершать покупки и лутать баллы. Смысл в том, что за любые ваши траты вам на карту прилетает кэшбэк в виде баллов. 5% за покупки на всевозможных игровых платформах, 2% за то, что вы расплачиваетесь этой картой в ресторанах и фастфудах, и 1% вообще за любые ваши траты. Баллы можно тратить абсолютно так же, как и рубли. Спускать на донаты любимым стримерам, покупать новые сеты героев в Доте, дополнение в Sims, купить полное собрание червячков, игровые наушники, вафельница для мамы и даже гитару. Короче, куда потратить свой кэшбэк, вы точно придумаете. Кстати, от 14 до 18 лет обслуживание карты производится бесплатно, а также совершенно бесплатно во всех банкоматах наличные могут снимать владельцы этой карточки. И еще, видите надпись Marple? Точно такую же, только со своим никнеймом можете сделать и вы. Вот такие ништяки доступны для геймеров с карточкой Тинькофф All Games. Почему ее нужно оформлять прямо сейчас? Потому что всем, кто оформляет карту впервые, на счет сразу же прилетают те самые баллы, которые уже можно тратить. 500 баллов на дебетовую и 2000 тем, кто заводит кредитку. Поэтому срочно приглашаю вас пройти по ссылке в описании. Насколько для тебя сейчас важно оправдать вот весь их вклад, и что ты для этого делаешь? Какой у тебя план, может быть, цель какая-то, вот добиться чего-то ради родителей? Ну, хороший тоже вопрос, но конкретно что оправдать, ну, как сказать оправдать? Вот они в меня вложили, я думаю, что то, что я на данный момент уже достиг, я думаю, что они уже этому рады, конечно. То, что они вложили, ну, я им помогаю, конечно, сейчас вот мы переехали 2 месяца назад, я их с собой взял, буду помогать с ремонтом в старой квартире. Дальше, не знаю, ну, скоро уже сколько лет, 50 лет, больше 50. Вот, буду помогать. То есть здесь будешь в итоге потом жить только ну, ты? Ну, скорее всего, да. А они будут да, там? им там помогу, они, может, переедут там через год-два, не знаю. Ну, думаю, что позже, конечно, потому что я не планирую каких-то отношений в ближайшее время вообще. Причем, даже если как бы хочется, но стараюсь открещиваться от этого. Yeah, I told what you very good playing Hearthstone and you very beautiful. Are you sure I'm good? Yes, very good, реально. Тяжело найти какого-то человека, который будет там единомышленником или там разделять твои интересы. Ну, поддерживать они как бы будут, но это будет искусственный или натуральный вопрос. Я знаю историю о том, как вы покупали эту квартиру, что там не все было хорошо. А как ты думаешь, откуда информация появилась у этих неприятных, нехороших людей? Да, я думаю, что в банке где-то слили, возможно, какие-то другие вещи. Сейчас же очень много всяких таких ситуаций, причем там грабят, даже убивают. Там буквально убивают, там, не знаю, за 10 тысяч рублей убить могут. По голове настучать, там, условно, бутылкой, там, или чем-то. Все, ну, злили, могли подставить, но обошлось, слава богу. Ты из-за этого мне присылал свой адрес с секретной запиской, специальным сервисом? Да. Да? Ну, Все, я стараюсь, параноичка немножко началась. стараюсь, ну, все документы, которые там в интернет присылаю подобными сервисами, то есть, чтобы даже, ну, потому что, допустим, если ты
там в переписке это оставишь, допустим, тебя даже взломают, могут переписку вскрыть, и это как бы там останется, а так как бы эта ссылка, ну что, она уже не действительно, все. Не только квартира была куплена за последнее время. Вы год назад в Эмираты ездили с Да. родителями. Как съездили? Съездили хорошо, мы очень много там были, по-моему, раз 6. Как бы есть стереотип у большинства людей, то, что Эмираты, это, ну, понятно, что это один из самых дорогих городов в мире, но и также там есть, как в любом другом мире, в городе какие-то дешевые вещи, это, допустим, отели. Мы ездили всегда там, кто знает, Шарджа. Шарджа есть такой район в Эмиратах, вот, и там относительно по силе отели. Вот, туда ездим просто из-за того, что там море, мне нравится климат. То есть там, допустим, нравится то, что там безопасность стопроцентная. То есть ты ночью выйдешь, там в 5 утра, в 4 утра, ночь, по самому темному переулку пройдешь, ты не будешь думать о том, что кто-то на тебя нападет там, или Ну что-то да. сделает, потому что там вообще этого нету, просто вообще нету. Там единичный случай там за год может быть. А не скучно тебе всегда отдыхать с родителями? Или вы вот прям братишки, друзьяшки, и вам всегда весело вместе? Думаю, что да, думаю, что второе. Брат твой, на которого ты в детстве хотел быть похожим и тоже бегать, он с вами живет или отдельно уже давно? Отдельно. У него же какой-то спортивный бизнес, да? Нет, у него не бизнес, он сейчас работает тренером там в одном из, ну не комплексов, а спортивных залов. Вот, и сейчас они там с отцом штангу тягают, 150 кг. Ничего себе. Но тебя же приобщили, я так понимаю, уже хоть как-то к этим тренировкам Ну, на я- дому. Не то, что меня приобщили, я сам к этому пришел, просто потому что, когда я сижу, ну, как бы мышцы атрофируются, ты сидишь, не двигаешься, там, вот, допустим, я сколько стримлю, 4 года, да, вот буквально год назад я уже ощутил на себе, что за 3 года сидения, не шевеля жопой, у тебя все атрофировалось. Даже тренажер купил, Да. вешалку, вот, и там просто какие-то упражнения, там, не знаю, отжимания, банально просто растрястись, то есть не какие-то тренировки там по сбросу веса и так далее, просто ты двигаешься для того, чтобы ты дальше мог играть, это вот только из-за этого. Хотя раньше хотел бы бегать, но потом что-то меня отговорили. Но у меня и здоровье, конечно, не очень хорошее. У меня раньше тряслись руки, вот так вот прям, как у Паркинсона. Издавал звуковые тики, то есть вот такие. То есть на уроке, допустим, 1 класс, я сидел на второй парте, значит, на втором ряду, с девчонкой сидел, и потом, в общем, неделя прошла, ей надоело это, она сказала, типа, пересадите меня. Мне с того момента пересадили, значит, на первую линию, на самую последнюю парту, и с того времени я всю школу просидел на последней парте. Ты никогда не чувствовал себя, там, не знаю, изгоем каким-то или что тебя не любят? Ну, не было такого, что тебя не травили тебя в школе за это? Бывало такое, ну, блин, я такой человек, что там условно, если кто-то оскорбляет, ну, оскорбляет, то есть я особо на это внимание не обращаю, там, даже сейчас на стриме там есть такие люди, которые специально приходят, пытаются за это задеть, ну, типа, это даже вызывает какие-то эмоции положительные. Ну, это бред, потому что Ну, потому что полный. он, скорее всего, человек, который пытается самоутвердиться на подобных вещей, он сам имеет какие-то хуже ситуации, там, Ну не знаю, да. проблемы. То есть для чего это люди делают плохие? Для того, чтобы самоутвердиться. А если они делают для того, чтобы самоутвердиться, значит, у них еще хуже все. Поэтому, как бы, чего плакать? В какой момент ты понял, что все это ерунда, вся эта физиология, и отбросил, знаешь, это, и понял, что я красавчик, все классно, вообще это все не главное? Я думаю, что до сих пор не сделал этого. Да, ну, по тебе не скажешь, Ну, неправда. Ну, как бы, возможно, я стал более в себе уверен, но я не скажу, что вот я там какой-то красавчик. То есть у меня очень много минусов, там, начиная от того, что я очень много матерюсь, заканчивая то, что я там не очень ответственный, все забываю и так далее. То есть я не могу сказать, что я там красавчик. Вот. Я просто не обращаю на это внимания. Ну, просто игнорируешь. Как бы очень много информации идет, ты ее просто фильтруешь, можно сказать. Все. Проблем не видишь. Я знаю, что в первом рейтинговом сезоне Хардстоуна ты был на 87-м месте по очкам, во втором на 39-м месте у меня Так. записано. А третий сезон относительно недавно начался. Как ты думаешь, сейчас чего тебе не хватает или что нужно сделать, чтобы выбиться в топ? И что ты видишь через полгода, как будут развиваться события? Это конкретно по очкам, да, именно? Ну, по очкам, по твоему успеху вообще в продвижении. Ну, насчет второго и третьего сезона, я думаю, что это результат нормальный, потому что я, в принципе, не трайхардил. То есть у меня вот было год назад, летом, я упоролся очень в киберспорт, так называемый, и 6 месяцев,
прям очень сильно играл, прям очень сильно нервничал и так далее. И по итогу перегорел, у меня случился второй нервный срыв. После чего, я не знаю, настолько себя плохо чувствовал, что прям вообще, ну, просто вообще ничего не хотелось. Я хотел уйти там в артефакт, хотел перестать стримить. То есть такие плохие мысли были. Сейчас я вроде отдохнул, сейчас будет новая ротация карт. То есть там 3 дополнения уходит, одно новое приходит. Смена, значит, формата киберспортивного, то есть не надо будет уже гриндить столько, как раньше. То есть если раньше все было условно на ладере завязано, то сейчас там будет на турнирах, на квалификациях. Самое главное, их будет много. То есть как бы дистанция как в покере. Представь, если был бы один турнир покерный. Ну, Там конечно, кому-то да. что-то зашло, кому-то нет. То же самое. Ну, как ты думаешь, каковы твои шансы вообще выхода на чемпионат мира? Я думаю, что у всех игроков, которые будут пытаться, они примерно одинаковые. То есть там разница 1-2%, что в принципе существенно. Там подход колод, сборка колод, отношения, там, человеческий фактор и так далее. Поэтому, ну, буду стараться. Я никогда ничего не обещаю в плане того, что там пройду куда-то. Я просто, как говорится, show my best. Про киберспорт. Твоя Arga Team Spirit, что она тебе дает? В принципе, все, что нужно для спортсмена. Ну, в плане поддержку, как финансовую, так и моральную, там, поездку, тот же менеджер, который мне помогает там с перелетами, то есть всем занимается, в принципе, они, в принципе, за это им большое спасибо. Я думаю, что я этого соло не вывез бы точно. Почему Team есть, Spirit? Ну, я сначала состоял в команде NX, как вы знаете, наверное, вот, с отличным составом, в который мы потом перешли в Team Spirit, но там случилась такая тема, что директор оказался... Ну, не то, что кидал, и просто, короче, там финансовые проблемы и прошли. Типа 4 месяца мы ждали зарплату, и нас кормили обещаниями. То есть нам не сказали, что вот так-то, так-то, у нас там все плохо. Нам, типа, врали просто. Мы ждали, и потом поступило предложение от SEO, от Никиты, и мы туда перешли, типа, с Чипером, Иннером, Штаном. Впоследствии они сейчас, конечно, не стоят в команде, но, возможно, будет случай, когда они, может, снова вернутся. Надеюсь, хорошие ребята. Смотри, Hearthstone, в принципе, по статистике сейчас стали смотреть сильно меньше, чем раньше. Как думаешь, что может вернуть популярность игре на Твиче? Что нужно сделать? Какие-то, может быть, обновления, что-то пофиксить? Твои мысли? Я думаю, что ротация карт. Ну, в плане, типа, частые обновления, допустим, вот в Доте, да, там каждый месяц выходит, или каждые 2 месяца какое-то дополнение, которое там полностью меняет мету, турнирную и так ладерную. В Харстоне этого не хватает, потому что происходит застой. Вот сейчас, допустим, целый год, там, не помню, какие дополнения. В общем, Куболок. Те, кто в Харстон играет, поймут. Куболок уничтожает ладер целый год. Представляешь, одна и та же дека целый год всех убивает. Выходят новые карты не играют, потому что играет Куболок. И он просто сильнее. То есть тебе приходит пушка, ты выигрываешь. Допустим, это то же самое, как в Доте, если бы там какой-нибудь, не знаю, Спектра, которая целый год выигрывала, ну и ничего с ней не сделать было бы. Вот, то же самое в Хейсе. Этого не хватает. Я предлагал давно, они вроде... Ну, я бы не сказал, что они меня послушались, но... Короче, есть движение в нужную сторону. Какие игры лично тебе интересны, доставляют удовольствие, которые можно поиграть в свободное время? Именно на стриме или вообще? Ну, вообще не обязательно. Ну, я очень люблю старые игры по типу там Проклятых земель. Сейчас в Overwatch играю, там Герои 5 мы недавно играли, там год назад с ребятами. Герои все любят. Герои именно 5, там с 8 человек по там 8 часов мы рубились целую ночь. Было круто. То есть в таком духе. Ну, там сейчас в Overwatch играю. А в дотку? В дотку я играл, но я совсем не командный игрок. То есть я играл в 2000, наверное, где-то 11-12 в Хон. Heroes of Universe. Это было, ну, то же самое, что Dota, только Хон, как LoL. Вот. Очень много играл, там высокий рейтинг имел в топе. Потом перешел на Доту. В Доте там за несколько сотен часов там взял большой тоже рейтинг на тот момент. И, ну, по итогу сгорел просто с нее. Ну, невозможно просто. Если ты в Хейсе условно проигрываешь, ты проигрываешь либо из-за себя, либо из-за рандома. Ну да. Как бы, ну, если из-за рандома, то ты ничего не мог сделать, и как бы понятно, ты на это не должен реагировать, хотя я все равно реагирую. Или из-за себя проиграл. Если ты из-за себя проигрываешь, то ты просто делаешь работу над ошибками. Ну да. А в доте, ну что, эти тиммейтов дают или там подкручивают какие-то, ну реально плохих тиммейтов, ты с них горишь, и зачем это надо? Ну. Плюс я не очень люблю играть в команде, просто потому что я не командный игрок. Вот прям вообще не командный игрок. Я иногда стараюсь это делать, но у меня не получается. Просто Ну, вот ты говоришь, что не командный игрок, но тем не менее к тебе тянутся люди очень сильно, ты супер популярный парень. А на стриме было такое, что познакомился с кем-то на стриме, и вы стали прям братишками, Да, друзьяшками? да. С кем, например? Как ни странно, это происходит типа с донатерами, но это происходит с донатерами не из-за того, что они донатеры, а из-за того, что как бы вот как вот познакомиться со стримером, как ты можешь сделать так, чтобы выйти с ним на контакт. Если пишет обычный работяга, ну их типа 1000, ты не можешь всем уделить время. Если пишет тебе какой-то донатер, ты, конечно, с ним общаешься и смотришь, типа вот, допустим, если мне
человек знает большую сумму, я его поблагодарю за донат, но скажу, ну, если он будет говном, я ему скажу, что он говно, я не хочу с тобой общаться. Я это неоднократно говорил. Вот недавно буквально познакомился с челом, и уже 2 месяца, типа, мы там с ним играем, угораем, он еще познакомился с другими 2 друзьями, и, типа, вообще кайфуем вместе. Про донатеров и сабов понятно, а как часто с тобой фоткаются проигроки популярные, и вообще кто из них тебя смотрит? Ну, я думаю, что все проигроки знают друг друга, ну, как бы, ну, это невозможно, потому что все в одной сфере крутятся. Последний раз ко мне подошел Рамзес Да. с тренером, я забыл, как его С Арсиком. никнейм. Да, с Арсиком. Ну, как бы, я как бы смотрю иногда, они, получается, меня тоже смотрят, ну вот, встретились. Приятно было? Ты не думал, типа, блин, кому с кем фоткаться? Типа, то ли мне с вами, то ли вам со Ну, мной? я не ожидал, честно, не ожидал. Чё Но говорили? приятно было. На него там, типа, переговорили, порофлили, потом еще встречались несколько раз. На Весге? Да, на Весге там, пока ели с их менеджером, ну, типа, со всеми поздоровались, нормально. Хорошие ребята, очень. Я думал, что они как бы, ну, как бы, когда люди достигают чего-то, они становятся ЧСВ. Ну, как бы по Рамзику это не скажешь, самое главное. Рамзик не ЧСВ. Вот, видите, живой человек подтвердил это. Не только я так говорю. Когда у меня вышел выпуск с Папичем, ты был вообще единственным стримером, единственным человеком, который заранее меня предупредил, поставил в известность, вообще спросил, насколько это нормально, что ты посмотришь там мой контент у себя на стриме. И я вообще была так тронута, что... Ну, вот ты единственный додумался это сделать, потому что у меня очень часто с этого подгорает, что вот мы стараемся, делаем контент, а потом, ну, стримеры, по сути, забирают у нас просмотры на своих стримах. А как ты относишься к такому виду контента? Когда человек не сам что-то создает, а просто чье-то чужое Ну, смотрит? это то есть имеется в виду про стримеров, которые видосики смотрят. Ну да, они смотрят видосики, и ладно бы видосики там какие-то мирового масштаба, которые не измеряются просмотрами на YouTube, да, там сотнями тысяч. А вот как? Ну, будем откровенны, все любят видосики. Ну да. Смотреть видосики, особенно в компании, это еще приятнее. Типа, почему люди смотрят стримеров, которые смотрят видосики? Они потому что ощущают себя в компании. Ну да. То есть, если ты смотришь соло-видос, тебе не так интересно. Даже если ты, допустим, вообще там ничего не разбираешься, если ты смотришь с кем-то или смотришь стримера, который смотрит это видео, тебе становится ну, просто как сказать, человеческий фактор. Просто тебе приятно с ним смотреть, там получать какие-то эмоции, в чате рофлишь и так далее. Как отношусь, ну, я не люблю, честно, этим заниматься, но зрители иногда меня заставляют. Ну, то есть, там, спамят, там, допустим, Тройдена посмотреть, это рофлы моменты по ХСу. Там смотришь, ну, тоже угораешь, но ты не можешь смотреть это целый день. То есть, я там час могу, 1,5 максимум, ну, больше прям вообще не увожу. Есть люди, которые на постоянной основе это смотрят. Что сказать, не знаю. Ну, а какого контента от тебя еще просят твои зрители, которого ты еще не делал до сих пор? Не знаю, может, какие-то влоги, там, не знаю, какие-то рум-туры, гайды раньше делал. Сейчас, возможно, тоже верну эту рубрику, потому что новый патч, все интересное, застой не будет, может быть, займусь этим. Ну, не знаю, может, какие-то видосики из РЛа. То есть, вот, допустим, мы сейчас гуляем, прогулки в таком духе. Но из-за того, что я не люблю выходить на улицу, это не получается. Ну, как думаешь, когда-то это изменится, твое вот нежелание выходить на улицу? Может быть, какие-то новые планы у тебя сейчас в голове сидят? Возможно, если я когда-нибудь перееду туда, где вообще меня никто не знает, то я не буду бояться. Но, скорее всего, все равно нет. Ты боишься? Чего именно? Ну, Что, именно выходить вот на улицу? выходить на улицу, что будет внимание излишнее, вот это тебе неприятно? Ну, да, типа это... То есть, как бывает, вот, допустим, ты в Москву приедешь, и люди вместо того, чтобы подойти сфотографироваться, они тебя втихую фотографируют. А, это даже так? Да, ну, типа, бывает, не только у меня, у других людей тоже популярных, более популярных, то же самое. То есть, они где-то в стороне из-под тишка, так скажем, делают. Нет, чтобы подойти, типа, сфотографироваться без проблем. Но они, типа, почему-то боятся, это выглядит, ну, как странно даже. Ну да. То есть, Криповенько. Да-да-да, то, что там человек кто-то фоткает там из-под тишка. Вот этого. Ну, плюс там всякие тоже следят, потом выслеживают, где люди живут, потом там приходят, ну, достают, а это зачем это? Согласна, приятного мало. Ну, как раз-таки я вот в прошлом выпуске хотела завести такую некую традицию, чтобы герой выпуска в конце обращался к своим зрителям и что-то им мог донести, какую-то свою мысль, какую-то, может быть, новость хорошую, не знаю, что угодно, какой-то анонс. В общем, у тебя есть сейчас вот эта возможность сказать что угодно своим сабам, фанатам, подписчикам. Ну, с учетом того, что это интервью было не только мое, а родителей, я, правда, не знаю, что они там сказали, но самое главное, это то, что вот мне отец говорил, 3 правила, которых я придерживаюсь, типа, в игре и вообще по жизни. Это не сдаваться никогда, не жадничать и не спешить. И этого советую людям и, не знаю, быть добрее. Еще хотел сказать спасибо большое всем, кто посмотрел этот ролик. Желаю вам добра и всего самого хорошего. Путш СС. Когда он стоял на пьедестале в Инчуане и вручали ему золотую медаль,
и звучал гимн России, вот это вот, наверное, был самый красивый момент. И тогда я поняла действительно, что он еще и киберспортсмен. Но у меня, понимаете, у меня в душе всегда мечта, чтобы он играл. Потому что когда он играет, ну, мне кажется, я живу. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why